Значит, я, не, я отказываюсь. Это мое право, я отказываюсь. Отказываетесь в пройти прием, да? Да. По какой да. причине? По такой, что я отказываюсь, чтобы меня снимали. Это мое право. На основании чего? Вы сейчас осуществляете общественную правовую функцию, так? Я сейчас вообще никакой функции не осуществляю. служба отказывали я организации. А представьтесь, пожалуйста. Если вы сотрудники милиции, я представьтесь. Выполню, я не сотрудник милиции. Вы не сотрудники я вы не не только что сказали, что сотрудник милиции должностное лицо, но я не сотрудничаю. Вы не сотрудничаете лицо, да? У меня нет, специального. А, Хорошо. Как вы тогда можете нам давать консультацию, если вы не сотрудник милиции? Вы сказали, я что... Я на данный момент выполняю обовязки начальника ГИРПО. Выполняете обовязки? Да. Но не являетесь сотрудником милиции, а, милиции, да? Нет, я не являюсь сотрудником угу, угу. У меня нет специального звания. Вы... вы услышали, да? Услышали. да, я услышали. а, ну тогда можно в таком случае вас снимать тоже вы осуществляете да, общественную... общественное. Мы, не снимаем вашу личную жизнь. Давайте перейдем уже к делу. Давайте. делу. Пожалуйста, ребята, что вы хотели. Если вы разместите в деле эту информацию, я буду подавать на вас. Пожалуйста. Так, да, тем более э -э прекрасно мы знаем все ваши. Скажите, пожалуйста, да. на несрочный паспорт, ага, надо справку на Справка о нестудимости нам необходима для выдачи вам программ паспорта. Хорошо, каким документом предусмотрена ее обязательность в этой справке? Дело в том, что у нас есть решение суда, решение суда второй инстанции, в котором указано, что эти требования безосновательны. Да. да, там на предпоследней странице, третья в нас или какой? То есть человек подавал сначала в суд первой инстанции, ему там отказали, потом подал в суд второй инстанции, рассмотрели вопрос по существу и приняли решение, что данное требование не законно. Плюс в ответах же Терещенко, Терещенко на забытый, она тоже указывает, что справочка не нужна. Почему-то ее требует? Почему в письменном ответе информация одна, в устном ответе звучит другая информацию есть одни люди делают так, другие так, почему так? Да. Так, подождите, я должна ознакомиться с тем материалом, который вас вы мне попросили. предоставили. Вот этот второй листик возьми, пожалуйста, второй. У -у -у. Нет, вот этот, вот этот второй сверху. Я вам сказал, что я возражал против этого. Марк, не так, да, ваше право. Конечно. Вы во служащий? Спасибо, вы первых в режимное помещения. Вы сотрудник милиции? Да, я сотрудник милиции. Представьтесь, пожалуйста, обращайтесь к нам. Сотрудник милиции при обращении граждан Украины обязан представиться. Да. Если сотрудник милиции, то представьтесь. Если обращайтесь к нам. Не желаете представляться? Нет, не желаю. Пожалуйста. То есть там ясно указано, что справочка И не нужна. нужна. что Да, дальше. да это, это Терещенко там относительно необходимо. -то, То есть люди хотят подать документы, подать документы без, без тех требований, которые они нужны. <как> люди, кто, <как> <имен>. <как> грамот, вы я хотите вот, подать Я пришла, слышал, начали рассказывать. Я тоже, да. Вы, этот... тоже, выходите, да, вы да. уже хотите вот, Ну этот... я оспариваю платежи. Не нет, позже. Я спариваю а, платежи без а справки. У нас не Принимаю. справки. Да, на Нижнегородской области мне принимают у людей Кстати, документы. Мы стоим в очередях, постоянно приходим, и нам говорят, что нет, нужна справка несудимости. То есть я там какой-то свой специально была несудима, чтобы теперь целый месяц мне делали справку, потом целый месяц мне делали паспорт. Хотя это обязанности Сумма. вверху Суммы, как называется, ну, да. стоимости паспорта? Суммы одни. Вам уже несколько раз объясняли, что такое державный предприемство документы, как оно действует на основании чего, и почему предоставляете эти суммы, за что вы платите. Если вы не хотите это платить, пожалуйста, в ТЭН оформляйте документы. Поэтому информации полной нет. нету. Со справкой не понимаю, Я вам объясняю, подавайте документы, будем рассматривать. Подать можно сейчас к вам, либо нам нужно ехать на Нижневангурск 8 сейчас. Как нам быть? Можем, да? Можем, то есть нам не нам будет такого, что люди зашли, начинают с обратной да, все. Можете... Межрегиональный центр выдачи документов. Так вы называете правильно? Нет. Не так? Региональный. Межрегиональный а вот это, это, это не в сумах. Это не в сумах. Это не в сумах. В а люди из другой области могут у вас сделать Нет, это? Люди Нельзя, да? Не могут. Я Я смажу, не могу. То есть что у вас, конкретно? Делайте ксерокопии документов, делайте квитанции, оплачивайте, приходите, давайте документы. Поправка, мы документы принимаем, uh -huh. и без информации о судимости или отсутствии судимости, это уже будем решать вопрос в процессе рассмотрения документов. Сейчас люди могут подать документы даже а сейчас, сейчас и здесь, да? да. Ну, спасибо. Если мы откажем вам, тогда уже будет мотивирована отказ. Uh -huh. Ну, я же говорю, в процессе рассмотрения документов... Uh -huh. Вы можете отказать, когда ставка будет вообще смотреть, да? Да, мы будем рассматривать такой вариант, потому что, о, понимаете, вот эти вот... Мы сейчас говорим о приеме документов. Вам в приеме документов никто не отказывает. Давайте документы. Сейчас, пожалуйста, приемное время, с дистанциями, с серокопиями документов, подходите, сдавайте документы. Вы не срочно сдаете? Нет, не срочно. В течение месяца мы рассмотрим ваши документы. <coughs> в течение месяца, месяца будет. должен будет делать загранпаспорт паспорт уже. И я вам сказала, что в течение месяца мы рассматривать будем документы. И решение будет принято в течение месяца. Если принято будет положительное решение, вы получите паспорт. Если нет, вам будет письменно об этом... Смотрите, у нам отказали даже прием документов, они даже не приняли. Документы они не правомочны принимать эти документы. Как это? У нас есть. Мы в качестве президента будем рассматривать ваши документы. Ну вот здесь список документов. Ну, товарищ то, отдел, уже был президент. Давайте, давайте, вам никто не отказывает. Ну, товарищ, просто, что нам откажут, потом Я вам, вам не говорю, что вам откажут. Я вам сказала, что мы рассмотрим в течение месяца ваши документы. И возможно, будет отказ. Я вам не сказала, возможно. Я вам сказала, да, может быть и так, и так отказ может а, быть только в том случае. Чем он мотивирован будет? Что? Ну, отказ Нет, в том случае. Не, не в справке не судим, это будет отказ. А, а не в справке, если да? если есть судимый, если есть судимый. конечно. А. Понятно. Не в связи с непредоставлением этого документа, который вы требуете, а в связи с обстоятельствами, которые могут быть у человека. Да, все, да. Все, все. Огромное вам спасибо. спасибо.